Дорогая моя, привет! Сегодня я решила разговаривать с тобой на «ты», потому что, скорее всего, ты смотришь это видео в одиночестве. Итак, меня зовут Дарья. Для тех, кто со мной не знаком, я женский коуч и специалист по научной психосоматике. И сейчас я нахожусь в Грузии, на берегу Черного моря, любуюсь красивыми пейзажами и даже не думала и не гадала, что я так скоро в этом году окажусь здесь. Хотя эта страна, между прочим, давно была в списке моих желаний. Но я только месяц назад вернулась из Индии, где мы с семьей 3 месяца жили, проводили время, прекрасно отдыхали. Я даже не думала, что все случится так, что я окажусь здесь. Вкушаем вкусные хачапури, не пьем вино, потому что мы, в принципе, не пьем. И сегодня я хочу поговорить с тобой о том, что помогает мне сбывать мои желания. Первое, что мне приходит в голову, это то, что нужно избавиться от негатива. Негативом я называю в целом те эмоции, чувства застарелые, закоренелые, которые хранятся у тебя в душе и мешают тебе жить, мешают тебе быть в легкости, быть в радости и направлять фокус своего внимания туда, куда тебе нужно. Итак, первое, что тебе нужно, это освободиться от всяких обид, от всяких грузов прошлого, воспоминаний, туда вот, куда тебя уносит в прошлое, прям вот поставь там крест, поставь там точку и забудь обо всем, что там было, потому что прошлое, оно в прошлом, а ты живешь настоящим. И когда твоя энергия уходит в прошлое, ты не можешь направить свою энергию на реализацию желаний в настоящем или там в будущем. И поэтому первое, что я хочу тебе порекомендовать для того, чтобы твои желания сбывались, отпусти прошлое, отпусти обиды, прости тех людей, кто тебя когда-то обижал, делал тебе больно, неприятно, предавал. От того, что ты держишь эту обиду, хуже становится только тебе. Им хуже не становится. Им вообще все равно, они живут себе и радуются. А те обиды и те вот переживания, которые мы носим внутри, они очень сильно разрушают нас не только морально, да, но и физически. Я как специалист по психосоматике знаю, о чем говорю, и знаю, как наши негативные, недопрожитые, прожитые, застрявшие эмоции влияют на наше здоровье. Итак, самое главное в том, чтобы твои желания сбывались, это твой фокус внимания. Потому что там, где фокус внимания, там и энергия. Если ты концентрируешься на негативе, даже если этот негатив сейчас уже в настоящем. Например, тебе не нравится там, как твой муж ведет себя, тебе не нравится, как соседи, как начальник, как еще кто-то, да, там подруги, или у тебя есть какие-то проблемы финансовые. Если ты постоянно будешь фокусироваться на том, что тебе не нравится, фокусироваться на том, что получается у тебя плохо или то, что у тебя не сбывается, это никак не будет способствовать в реализации и воплощению твоих желаний. Фокус внимания — это самое главное, чему тебе нужно научиться, управлению фокусом своего внимания. К примеру, произошла какая-то ссора, произошел какой-то конфликт, будь то на работе, в семье или где-то еще, и ты начинаешь крутить у себя в мыслях, в голове вот эту вот историю. А он мне так сказал, а я ему так ответила, а надо было вот так сказать, ах, он такой нехороший, или она такая гадкая, и так далее. И происходит то, что ты свою жизненную энергию, которую ты могла бы направить на позитив, на себя, на создание своего будущего, на реализацию своих планов, желаний, ты отправляешь именно вот на эту мыслемешалку, которая вообще ни к чему хорошему не приносит. Да, ты можешь сделать какие-то выводы, может быть, там тебе нужно было отстоять свои границы или вовремя сказать нет, или просто уйти, если тебе что-то не нравилось, да, но постоянно мыслями туда возвращаться, там где-то винить себя, где-то винить другого, ни к чему хорошему не приведут. Итак, фокус внимания — это второй секрет к исполнению твоих желаний. И третий секрет — ты должна точно знать, чего ты хочешь. Я очень люблю записывать свои желания. Я прям реально сажусь каждый день, может быть, не каждый, но через день, там, 2-3 раза в неделю это стабильно. Я беру свой дневник и прописываю там то, чего я хочу. Я могу написать просто списком свои желания. Я могу написать, что я проявляю в реальной жизни, в материальном плане то, что я хочу.
поездку, деньги, хороших друзей, послушных детей, прекрасные отношения с мужем, да, и вот все, что у тебя приходит на ум, ты можешь просто прописывать и прям провозглашать, что это у тебя уже есть. Но не концентрироваться на этом. Это следующий такой секрет, можно сказать, да, тебе нужно отпускать твои желания. Вот я даже не думала, что я поеду в Грузию, хотя она действительно давно была в списке моих желаний. Я даже не могу вспомнить, когда именно я это загадала. Наверное, когда, может быть, в 2017 еще году я узнала, вот, что моя знакомая ездила в Грузию, как она рассказывала, как здесь здорово и красиво, и тогда я захотела побывать здесь. Но у меня не было такого, что вот, если я не поеду, я там умру и так далее. Да, у меня есть такие желания, которые я точно хочу, чтобы они сбылись в определенное время. К примеру, я планировала поездку на море, даже пожить на море. Это вот это Индия, да, где мы сейчас были. И я точно знала, что это у меня сбудется. И здесь включается энергия намерения, когда ты настолько не хочешь, а настолько ты уверена, что у тебя это будет, что это просто вот, ну нет вариантов, что это не сбудется. Ты просто внутри у себя рождаешь такую силу веры, такую силу намерения, что ты просто понимаешь, но по-другому никак. Нет. Извини, Вселенная, но будет так, как я хочу. И это работает удивительным образом, когда ты просто понимаешь, ну да, это для меня. Вот это вот желание, вот это вот событие, оно действительно для меня. И я желаю тебе научиться и формировать свои желания внутри себя, так, чтобы они у тебя сбывались. Итак, давайте закрепим то, что я сказала. Первое — это освобождение от негатива, который у тебя внутри. Второе — это фокус твоего внимания. Где внимание, там и энергия. Третье — это записывай, формулируй, концентрируйся на своих желаниях так, чтобы они были у тебя точно прописаны, ты точно знала, чего ты хочешь. Потому что очень часто бывает, что мы знаем, чего мы не хотим. Мы не хотим ссориться, мы не хотим проблемы с деньгами, мы не хотим решать какие-то вопросы с государством, какие-то проблемы, да? Но мы не представляем и не думаем о том, а чего же мы хотим. Мы хотим уйти с точки А куда мы хотим прийти? Вот эту свою точку Б обязательно нужно знать. Это третий секрет. И четвертый секрет, как я уже сказала, это отпускать свои желания. Как знаете, в марафоне желаний, да, у известной блогерши, не буду называть ее имя и фамилию, отпускаешь шарик как символ того, что ты отпускаешь свое желание, не держишь и не цепляешься к ним, не придаешь ему такой вот важности. Как, если вы знаете, трансерфинг реальности, это когда ты создаешь избыточный потенциал. Избыточный потенциал — это куда ты вот вкладываешь прям все свои жизненные, витальные силы, и тебе вот просто нет жизни без этого желания. Так не работает. Только если ты отпускаешь в легкую, да, и создаешь вот это вот намерение, что у меня это точно будет, я не знаю когда, не ставишь никаких особых дедлайнов, да, но ты знаешь, что у тебя это точно будет. Тогда это все вот происходит чудесным образом и удивительно сбывается. Ну все, дорогая, я целую тебя, люблю, желаю прекрасного дня. Спасибо тебе, что дослушала, досмотрела это видео до конца. Я желаю тебе научиться сбывать свои желания во благо себе и другим. Подписывайся на мой телеграм-канал. Здесь в описании я оставляю все ссылочки. В своем телеграм-канале я очень много пишу о том, как формировать свое мировоззрение позитивное мышление, как управлять своими эмоциями, своим фокусом внимания. Поэтому там ты можешь найти поддержку в виде моих постов, моих подкастов. Обязательно смотри закреп. И ниже я оставлю ссылочку на отзывы моих клиентов, с которыми я уже работала, будь то по здоровью, будь то по самооценке, уверенности в себе или достижению какой-то цели. Приглашаю тебя в себе. Добро пожаловать и до следующих видео. Пока-пока.